Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим подсказки от Вселенной на ближайшее будущее. Стучит. Стучит к вам какой-то рыцарь, рыцарь кубков. А возможно, стучат какие-то финансы. Возможно, прибыль в работе, повышение. Да, скорее всего, это связано с финансовыми потоками. Гремит. Любовь гремит к вам. На пороге стоит. Рыцарь кубков. Денежный, да еще и эмоциональный. Любить будет вас. Дверь откроет. Опять паж жезлов, новые отношения. А сердце успокоится у вас, девочки. Колесо фортуны. Здорово.